членов своей организации о э, разных мероприятиях, о каких-то новостях и так далее. Потом она начала потихонечку, э, сейчас я остановлюсь, потихонечку развиваться, развиваться, развиваться. И в принципе аудитория расти, расти, расти. Сейчас уже э, более трех тысяч аудитория, подписчиков. И это узкоцелевая аудитория, то есть это директора, предприниматели и бухгалтера. И в этом году мы уже э, вывели ее на другой формат. То есть мы поменяли техническую площадку, сделали уже более красивый дизайн э, ну и э -э, обратили внимание на тот контент, который у нас э, дается пользователям. Потому что по контенту мы, в принципе, э, дали уникальность в двух вещах. Первое ⁇ это графики плановых проверок контролирующих служб. То есть нам дают информацию контролирующие органы, и все правда сразу говорю, то есть порядка там 8-9, которые согласились и с нами подписали соглашение. Но у нас оно работает четко. То есть ежеквартальные эти планы предприниматели у нас получают. То есть эту информацию не каждый орган кидает себе на сайт. То есть нужно отдавать запросы и по запросу получать. Она уже уникальна. То есть она людей мотивирует подписаться на нашу подписку. Ну и очень частная такая проблема это у бухгалтеров, когда меняются счета, бухгалтер как бы попадает в капкан. То есть с одной стороны он вроде бы заплатил. А там денег вернуть не можем. А с другой стороны его еще там хлопнули, оштрафовали. То есть куда ты заплатил, никого уж не волнует. То есть это вечная проблема. И мы эту проблему сейчас тестируем. То есть мы как бы договорились о том, что нам будут не сегодня отправлять, а завтра уже все отменяется. Вот. А хотя бы, чтобы давали 5-6 дней для того, чтобы мы могли оповестить людей. То есть это вот что мы сделали по контенту. Ну там дальше стена, вот вы можете зайти, подписаться, и вы будете получать вот двух образца. Это дважды в неделю, то есть идет первый блок юридический. То есть юридический блок, он позволяет нам продавать наши услуги, потому что мы заметили какую тенденцию. Где-то через полгода у нас уже поменялось количество обращений к юристу. То есть в среднем оно ну, 2,8 будем стать в три раза оно выросло за полгода, только благодаря рассылке. Тем более мы там ничего не рекламируем. Мы просто описываем ситуацию и позиционируем себя как людей, которые могут разобраться в этом вопросе, и к нам можно прийти и получить адекватную консультацию по этому вопросу. Ну и второй у нас идет блок, это уже как бы вот это сам дальше, сюда можно зайти, ну здесь вниз уже не влез, ну, там пролистает и посмотрите, там можно подписаться. А вот он как выглядит, когда приходит на электронную почту. То есть здесь идут новости. Новости, допустим, у нас идет одна уникальная новость, это про работу Союза. Тем более мы как бы ее четко выстраиваем согласно нашей коммуникативной политике. То есть вот у нас, допустим, есть вот эти позиции, да, мы обозначили, что вот есть вот эти позиции. И мы смотрим, например, у нас там дважды в неделю, это значит 96 выходов в год. То есть, соответственно, мы 12 раз говорим о повышении и создании благоприятного мнения и так далее, пропорционально четко эти задачи мы выполняем. И оно начинает работать. Потому что у нас э, по просмотру процент людей, которые смотрят, хорош. Отказников очень мало. Ну, мы как бы статистику пытались найти, но ее как бы мы адекватно и не нашли. А какая вот средняя сумма должна быть в Украине, например. То есть поэтому тут как бы мы так, анализируем да с другими, потому что оно полезно для людей. Ну и кроме как бы того, что мы даем информацию новостную, у нас идет блок законодательства, то есть мы берем э, письма, ну понятно, это уже не уникальная информация, ее можно в найти и в других местах, но когда оно идет в комплексе, человеку это тоже удобно. Вот, и в принципе, все. Вот. вот такой вот у нас опыт. Ну, многие ребята ее получают, но ее не только по виннице распространяют. Вот. Они могут сказать свое